З 1 серпня у мистецькому арсеналі до Дня Незалежності України відкрився проект Український ландшафт по той бік вічею, що представляє сучасну фотографію, живопис, графіку в рамках кількох виставок. Перша виставка мистецький проект Український пейзаж. Спільний проект мистецького арсеналу та Гелері». Виставка об'єднує понад 100 авторів і понад 300 художніх робіт. Серед учасників проєкту як визнані митці, так і молоді перспективні художники до експозиції. Увійшли роботи Анатолія Криволапа, Андрія Загайдаковського, Олександра Бабака, Артема Голокіціна та інших. До чего такая насыщенность и та какую тему можно объединить столькей художников? Дизналась у куратора. Евгений, я знаю, что мастерский арсенал, а вернее просторы мастерского арсенала вдохновляют на глобальные проекты, на огромные, так сказать, масштабные проекты. Но ваш проект, наверное, переплюнул все предыдущие. Какой темой можно было их всех объединить? Что вы хотели сказать этим проектом? Вообще, Соловьев пришел и сказал, что Женя, да... становись. Да, там. Слушай, 100 работ, я говорю, каких 100, хотя бы 150. Сторговались? Да. Украинский ландшафт, да, это, это та у, некая там визуализация украинской идентичности. Почему? Потому что пейзаж, это всегда как бы. Это, это вот если вам сказать слово родина, да, вы сразу начинаете, это не, не зависит даже от вашего там психики или сознания, да, вы всегда, вы сразу вос, восстанавливаете как бы свой внутренний пейзаж или, или там. Ну, свою как бы среду обитания, да. Укра... Вы хотели показать средств украинского пейзажа. Но у нас уже был украинский пейзаж в арсенале, по-моему. Смотрите, пейзажи были, да, под разным соусом. Наша задача была, в отличие от других пейзажей, это сделать самую большую выставку, и чтобы это не были портфельные художники. Что же портфельные художники. Ну, как вы знаете, у нас проект из проекта переходят одни и те же художники. хотите сказать, нет тех одних и тех же, Они есть, конечно, потому что они, они прежде всего, сильные, да. Вот, но здесь есть гораздо больше амплитуда, потому что здесь все жанры, ну все как бы виды живописи, да, там формальные, неформальные, там гиперреализм, импрессионизм, там и там то есть, все посмотри, <laughs> То есть тут все виды, то есть это э, украинский культурный ландшафт, живописный, э, природный, э, там, гуманитарный, то есть тут все виды ландшафта. красивими пейзажами так розуміючу противагу виставлений гострий фотопроект Олександра Чекміньова на підтримку постраждалих учасників АТО скалічені тіла, кров, жахіття смерті, портрети змучених війною людей. Як саме цей проект підтримує? Запитаємося у самого автора. Як ви думаєте, має ли от, ваше прозведіння отношення к іску? Никакого. А почему тогда они выставляются в стенах э, мастерского арсенала? Я думаю, пока никакого. А потом может быть? Может быть. Я очень этого хочу. Вы знаете, сейчас очень много людей, э, не, не принимайте это лично, близко к сердцу, спекулируют на тему революции, Майдана, смерти и так нет, далее. Нет, да, да, И вот что вы можете сказать, где вот эта грань между спекуляцией на тему, между документализацией просто и, допустим, искусством, да? Ну смотрите, э, по, по Майдану снимаю в первый день. Опять-таки, я снял как журналист. На следующий день я понимаю, что эти снимки никому не нужны. Что их снимает еще несколько десятков человек. И я перестаю снимать действия, я подхожу к людям. Я знакомлюсь с людьми и снова снимаю портреты. То есть только в этом. Да. Мы и так видим страдания людей каждый день в интернете, в фейсбуке, по телевизору. Кто-то ездит туда лично. Стоит ли эти фотографии вот так вот представлять публике сегодня? И зачем? Тема госпиталя. Каждый человек получил помощь и еще будет получать помощь. Благодаря вашим фотографиям? Не только. Нет, нет, нет. Мой только один процент. Работают волонтеры, медики, да, водители, которые вывозили этих тяжело раненых, эти вертолетчики. То есть вы работаете, вы пришли сюда, вы выдаете информацию об этой выставке. Кто-то зайдет, посмотрит. Бабушка привезет сюда какую-то копейку свою. То есть мой один процент помощи. Но этот один может свести этого раненого с нужным человеком. Але ми з вами працюємо в медіа і дуже багато цього всього бачимо. Вот. А, я ледве стримую, щоб не сказати кон'юнтурщину вже. При всій повазі до Радіо Свобода і до тих, хто це робить. Може, це не для нас з вами, бо ми вже дещо перебрали цього всього. Мистецтво допускає все. Це теж може бути мистецтвом для когось, але без руки, без ноги мистецтво. Український пейзаж та фотопроект це ще не все, що помістилося у великому просторі мистецького арсеналу. Журнал Фокус виступив з проєктом Батьківщина, де художникам було запропоновано подумати на тему, що сьогодні стає найбільш актуальним для кожного українця. Формат, м'яко кажучи, нас здивував. Художники мали відтворити своє бачення найближчого майбутнього України у 12 журнальних обкладинках. Трудилися над проектом знову знайомі імена – Анатолій Криволап, Микола Маценко та інші. И когда украинских художников все встигают? Вас не смутило, что работа Анатолия Криволапа, как и у некоторых других художников, участ... участники целых двух выставок сейчас под одной крышей в Московском арсенале, как пейзажи с выставкой вот Евгения Карася, так и в... здесь. Я считаю, что э, абсолютно ничего страшного нету, поскольку все это посвящено в любом случае Украине. И интересно посмотреть, с одной стороны, просто как пейзаж, с другой стороны, воспринимать это как родину и отношение к родине именно сегодня. То есть переходит вот человек, идет по панфиладе пейзаж, воспринимает как пейзаж, только попадает в сектор фокуса и начинает воспринимать это как родину, правильно? У нас далеко не все пейзажи представлены. Это, во-первых. Во-вторых, некоторые работы, которые называются современный украинский пейзаж, как у Никиты Шаленова, посвящены абсолютно сегодняшнему дню. Поэтому, я думаю, абсолютно разное восприятие и пейзажа, и и э, контекста именно Родины и Родина сегодня, как воспринимается Родина сегодня.